Севастопольская. Наступний припинок – поліграфічне. Наступний припинок – поліграфічне. Осторожно, двери зачиняются. Как я оплачу по номеру телефона? Я создаю карточку. Как физические деньги окажутся на счету? Ну вот с этого надо. Все равно через банкомат. Понятно. Вставил ввел ваш код, виртуальный, да, и кидаешь деньги, да? Хорошо. Первый вопрос. В российских деньгах ваш банкомат принимает, да? То есть это будет сразу, зачисление будет бесплатно, да? Перевод в Сбербанк российский с вашего. Припинок поліграфічне. Наступний припинок – широкое. Тогда это самый простой вариант. Наступний припинок – широкое. Осторожно, двери зачиняются. Припинок широкое. Наступний припинок – хлібозавод номер 5. Наступний припинок – хлібозавод номер 5. Осторожно, двери зачиняются. Припинок хлібозавод номер 5. Наступний припинок палац боротьби.
Палац борьбы. Осторожно, двери зачиняются. А так если говорить, так... Припинок. Палац борьбы. Наступний припинок. Інститут пограничної служби. Наступний припинок. Институт пограничной службы. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Інститут пограничної служби. Наступний припинок. Каліновського. Наступний припинок. Диспетчерская станция Калиновского. Осторожно, двери зачиняются.